Всем привет! Меня зовут Андрей Арепьев, рядом со мной Чанган CS55+, и это быстрые обзоры. Ценники на этот автомобиль начинаются от 2,5 миллионов рублей. И то, если ты сдашь в трейд-ин свою машину и получишь еще некоторые плюшки. Что мы получаем за эти деньги? Светодиодная оптика, этим уже никого не удивишь, но за это спасибо. Круиз-контроль адаптивный – это плюс. Двигатели достаточно надежные, и завод-производитель заявляет то, что он выходит аж 200 тысяч километров. На 150 тысячах тебе придется поменять цепь. Алюминиевый блок, гильзы у нас чугунные, то есть двигатель у нас в принципе облегченный и прямой впрыск. Двигатель хорош. Клиренс у нас заявленный 173 мм, но это до самой нижней точки. Здесь мы видим сантиметров эдак 25. Этого предостаточно для городской жизни. Подвеска у нас многорычажка и сзади, и спереди, и это очень здорово. Колеса у нас аж 19. Дорого, но зато как красиво. Как и заведено, здесь у нас с вами муляж. Выхлопные трубы у нас уходят внизу, и их не видно. Могло бы быть так, но нет. Открываем либо ручкой, либо ключом. Открывается, кстати, достаточно быстро, но есть один нюансик. Я здесь встать опять не могу. 1,186 м, и мне здесь некомфортно. Машина явно не для бандитов из 90-х. Если ты похитишь человека, то ему здесь будет крайне некомфортно. Да мало того, у нас еще здесь дубовый пластик, об который ты будешь ехать и биться. Благо, потолок, кстати, он приятный. Он классный и мягкий. Но если вы хотите сделать своему заложнику немного приятнее жизнь, то можете разобрать сиденье. Здесь будет места абсолютно предостаточно. Ночью он сможет даже включить себе свет. Плюсом он сможет повесить еще за вот эти прекрасные крючочки какие-нибудь вещи, и он будет себя чувствовать неплохо. А если вы хотите своему заложнику сделать еще и романтическую обстановку, то он сможет посмотреть наверх и увидеть звезды, потому что здесь огромный панорамный люк. Под резиновым ковриком у нас есть огромные ниши. Мало того, что посередине у нас ворох всего, так еще и по бокам у нас есть что куда спрятать. А вот здесь под пластиковой накладкой у нас есть, поверьте мне, там есть колесо. Как я и говорил, здесь есть запасное колесо, а точнее докатка. Здесь же у нас внизу есть и карпет, и в целом по шумоизоляции в этом автомобиле абсолютно нет никаких проблем. А вы знали, что мухи садятся не только на то самое, но и на конфетки? Вот сейчас у нас столько здесь мух, что мы можем предположить, что перед нами огромная конфета. На самом деле по дизайну он достаточно свеж, и в потоке вы его обязательно увидите. Несмотря на то, что во всех кадрах почему-то этот автомобиль, брысь от меня, на всех кадрах этот автомобиль выглядит достаточно обычно, но вот в жизни он совсем другой. Тыкать толщиномером мы его не будем, потому что это сделали абсолютно уже все. Но поверьте, у нас полная оцинковка двухсторонняя идет всех деталей, кроме крыши. А вот где действительно поработали дизайнеры, это салон. Сложность линий, красные цвета и в целом все очень интересно сделано. Вы посмотрите только на этот руль. Он кажется неудобным, многие его хаят, но это удобно, это комфортно. К этому, конечно, надо привыкнуть, но допускаем приборную панель, у нас видно просто потрясающе. Наконец-то меня услышал автопроизводитель, и здесь не вставили рояльный лак. Боже мой, спасибо, на нем не остаются отпечатки. И вот здесь у нас матовая поверхность, на которой даже, кстати, и пыль-то не видно. Есть два места для телефонов, один с подзарядкой с беспроводной, другой без. Режимы автомобиля можно выбирать на вот этой шайбе: эко, норм или спорт. Чтобы добраться до кругового обзора, нужно нажать на вот эту интересную лепестковую кнопку. И здесь мы видим то, что можем выбирать в 3D, можем покрутить. Кстати, камеры очень хорошего качества. Сенсор быстро срабатывает, это огромный плюс. Обладатели Apple очень обрадуются, потому что здесь есть Apple CarPlay. Если вы любитель видеорегистраторов, то я вас обрадую. Он здесь есть уже в наличии, вот здесь встроенный. Музыка у нас по бокам Пионер, но это только маркетинговый ход, на самом деле музыка здесь посредственная. Любителям кофе понравится то, что здесь есть два полноценных подстаканника, не ущербных, как у некоторых, когда они рядом стоят или не могут войти. Красота, а главное это удобство. У тебя под рукой стакан. По посадке в этом автомобиле меня все устраивает. Некоторые жалуются то, что нога здесь упирается.
Да, она упирается, но во многих автомобилях правая нога лежит около центральной панели. Здесь мягкий пластик, здесь мягкая эко-кожа, даже прострочка есть. А вот тут у нас уже достаточно дубовый пластик. Но когда едешь, ничего не скрипит, ничего не пищит. Прикольная гравировка, интересный пластик рифленый. И вот эта вот надпись CS55+. Ну, чтобы вы, не дай бог, не забыли, в чем вы едете. Внизу у нас есть огромная ниша, здесь, по-моему, даже пеленать детей можно. Также у нас здесь присутствует USB-разъем, разъем для карт памяти для видеорегистратора и прикуриватель. Огромные зеркала заднего вида, прям трюмо на автомобиле. Видно все, но есть один минус, нету датчика слепых зон. Сзади офигеть сколько места, вы посмотрите, я просто разваливаюсь. И здесь удобно и комфортно, но единственное, у нас подушка достаточно коротковата. Ну как коротковата? Ее тут нет, друзья мои, у меня ноги просто висят. А вот сзади я могу развалиться. Плюс у нас есть подлокотник. Он скрипнул. Плюс у нас есть подлокотник. Плюс у нас здесь есть подлокотник. Вот так вот надо говорить, чтобы мы не слышали вот этот адский скрип. Я не знаю, откуда и как он там мог оказаться, но сидеть мне здесь комфортно. За что огромнейшее спасибо. Наконец-то меня опять услышали. По-моему, Чанган смотрит мои обзоры. Здесь два USB входа. Ни один ущербный, потому что здесь, ребят, могут ездить два человека, и два человека заряжать два гаджета. Вот это неожиданно. Молодцы. Плюс подогрев сиденьев. И с одной, и с другой стороны. Причем даже регулируемый. Мне очень нравится, когда машины эргономичны, когда продумывают каждую деталь. И вот мы видим, в задней двери у нас есть ниша нижняя. И можно подумать, что она маленькая, но нет. Стакан большой 0,3 помещается абсолютно спокойно, и вот так можно ехать. Здорово! Можно ли этот автомобиль рассматривать для покупки? Да, конечно, потому что здесь есть целый ворох плюсов. Двигатель надежный, энергоемкая подвеска. Интересный дизайн внутри, музыка Пионер, да и в целом машина большая и много чего туда поместится, да и сам ты будешь ездить с комфортом, шумоизоляция на высоте, и все здесь хорошо. Китайцы в этот раз смогли? Да, смогли. Молодцы, им зачет. Ну а с вами был Андрей Арепьев, всем пока.